Представьте себе тишину. Такую, что звенит в ушах, когда вы возвращаетесь домой поздним вечером. День опустошил вас. Представьте себе тишину. Такую, что звенит в ушах, когда вы возвращаетесь домой поздним вечером. День опустошил вас. Последние силы уходили с каждым шагом по старому, давно забытому парку. Кратчайший путь, вы же знаете. И только этот скрип, кач, кач, скрип, скрип, он звучал в этом абсолютном безмолвии природы так, и только этот скрип, кач, кач, скрип, скрип, он звучал в этом абсолютном безмолвии природы так неестественно, нелогично, слишком четко, слишком живо. Вы пытаетесь найти источник, да? Ваши глаза скользят по теням. Вот там, за этим кустом, что-то есть? Или там, за этим старым полуразрушенным сараем, где темнота кажется особенно густой, особенно непроницаемой? Силуэты давно забытых конструкций, призраки дня. Но там пустота. Каждая щель, каждый угол, каждая тень, они пустые. Лишь темнота, которая кажется глубже там, где нет света. Только скрип. Он звучит слишком правильно, слишком настойчиво для простого ветра. И это выбивает из колеи, правда? Это царапает. Изнутри. Холод не приходит снаружи. Он поднимается изнутри. И вот тут, когда логика отказывает, когда простые объяснения рассыпаются в прах, как сухая глина, начинается другое. То самое ощущение, что ты не один, что тебя видят, что каждое твое движение, каждый вздох — все под наблюдением. Кажется, даже воздух вокруг тебя. Он слушает. Страх не приходит резко. Нет, он не кричит. Он сочится. Медленно. Как влага в старые прогнившие стены. Капля за каплей. Оседает на коже. Под ней. Проникает в кровь. И вот ты уже не просто слушаешь скрип. Ты чувствуешь его. Он пульсирует вместе с твоим сердцем. Монотонно. Нелогично. Но так реально. И когда ты прислушиваешься к нему, когда пытаешься понять его ритм, ты вдруг осознаешь, что он давно уже не просто звук. Он ждет. Он зовет. И он не остановится, пока ты не ответишь. Вы же не ответите, правда? И вот тут ловушка захлопнулась. Вы почувствовали, как напряглись мышцы, как замедлилось ваше дыхание. Он стоял там, в полной тишине, окруженный лишь шепотом ночного ветра. Но ветер ли это был? Сначала это был лишь слабый, почти забытый вздох металла, едва слышный. Он мог бы списать его на усталость, на игру воображения, на далекий звук из соседнего двора.
Но он не умолкал. Он стал настойчивее, чуть громче, почти незаметно. Затем еще один, уже более уверенный вздох. И еще. И еще. Представьте себе, вы стоите в темноте и слышите. Медленно, ритмично, неторопливо. Словно кто-то, кто никуда не спешит, кто обладает бесконечным терпением, кто знает, что вы никуда не денетесь, начинает раскачивать пустые качели. Скрип. Первый. Он еще тих. Второй. Уже отчетливее. Третий. Он уже не тих. Он звучит. Он проявляется. Амплитуда движения увеличивается. Не быстро. Нет. Именно медленно. Чтобы вы успели осознать каждую долю секунды, каждый миллиметр этого движения. Качели начинают описывать все более широкие дуги. Вперед, назад, вперед, назад. И с каждым таким движением звук становится другим. Он уже не просто скрип. Это тяжелое, мерное качание. Металл стонет. Слышите, как он стонет? Это не просто трение. Это будто боль. Старое железо, давно забытое, пробуждается ото сна и начинает петь свою песню. Песню износа. Песню вечности. Цепи гремят. Нелегко, не игриво, как днем, когда на них катаются дети. Нет, это тяжелый, глухой звон. Словно кто-то невидимый, но тяжелый, всем своим весом давит на эти качели. Кто-то, кто своей массой заставляет старые звенья звенеть в унисон с этим стоном металла. Звенеть не в такт, а в контрапункт к скрипу, создавая жуткую симфонию. Вы чувствуете, как этот звон проникает сквозь наушники? Как он отзывается в костях? Протагонист стоял, парализованный, смесью страха и неверия. Он не мог оторвать взгляд. Его глаза, расширенные до предела, были прикованы к этим пустым качелям. Пустым. Понимаете? На них никого не было. Он знал, что никого нет. Он видел это. Но они двигались, словно на них сидел кто-то невидимый. Кто-то, кто не хотел, чтобы его видели, но кто хотел, чтобы его чувствовали, чтобы его слышали. И вот тут ловушка захлопнулась окончательно. Он пытался найти объяснение. Ветер. Нет. Ветер так не играет. Ветер порывист. Он то усиливается, то стихает. А это было размеренно. Будто заданный ритм. Будто у этого движения была цель. Это не ветер. Ветер так не играет. Это что-то другое. Это нечто, что не имеет отношения к физике, к природным явлениям. Это иное. Вы начинаете слышать не ушами, а кожей. Этот звук вибрирует внутри вас. Почувствуйте это. Он не приходит извне. Он зарождается внутри, в груди, под ребрами, в самой глубине вашего существа. Это не звуковая волна, достигающая барабанной перепонки. Это ощущение. Ощущение, что что-то живое, невидимое, но ощутимое, движется рядом, движется вокруг вас, движется сквозь вас. Возникает почти физическое ощущение присутствия. Вы чувствуете его, да? Эту тяжесть в воздухе. Будто плотность изменилась. Будто невидимая стена опустилась между вами и остальным миром. Воздух становится густым, давящим. Он давит на легкие, не давая сделать полноценный вдох. Он давит
давит на виски. Он давит на барабанные перепонки, усиливая этот металлический стон, этот звяканье цепей. И запах, еле уловимый. Представьте его. Что это может быть? Запах старого железа, да. Коррозии. Запах пыли. Вековой. Въевшийся в каждую щель, в каждую трещину. Но было и что-то еще. Что-то, что не должно быть в ночном парке. Запах сырости. Но не той, что от дождя. Запах земли. Но земли не свежей, а той, что давно не видела света. Запах забвения. Запах чего-то древнего. Что-то, что лежало глубоко под поверхностью и теперь пробивалось наружу, вместе с этим ритмичным скрипом. Это момент, когда разум отказывается принимать происходящее. Он пытался сопротивляться. Он хотел объяснить это, хотел найти логику, хотел сказать себе, что это всего лишь игра света и тени, игра воображения. Но внутренний голос, тот самый, что шепчет нам о первобытном ужасе, тот, что помнит страхи наших предков, он кричал. Он кричал, что это реально. Он кричал, что это здесь и что это смотрит на тебя. Самое страшное было не то, что он видел, а то, что он понял. Он понял, что его предупреждали. Ему говорили, если ночью скрипят качели, убегай. Но он остался. И теперь он был пойман. Пойман этим звуком, пойман этой тяжестью, пойман этим запахом, пойман этой невидимой силой, что играла с ним, как с пойманной мышью. И когда качели вновь двинулись вперед, на секунду застыв в верхней точке, он услышал, или скорее почувствовал, будто кто-то невидимый с приглушенным вздохом медленно оттолкнулся от земли, чтобы продолжить это бесконечное, завораживающее качание. И холод не приходил снаружи, он поднимался изнутри. И вот он стоял. Стоял, когда каждый фибр его существа должен был кричать «Беги! Уходи! Немедленно!». Старые слова, шепот из забытого детства, вдруг стали ясными, почти осязаемыми в ночной прохладе. «Если ночью скрипят качели, если они скрипят сами, убегай!» Так говорила бабка, ее морщинистые руки дрожали над огнем, а глаза смотрели куда-то сквозь стену. Он помнил это, он всегда помнил, но не двинулся. Почему? Представьте себе эту странную, почти болезненную тягу. Чувствуете, как любопытство может быть не просто желанием узнать, а навязчивой, зудящей потребностью, которая заставляет вас сделать шаг навстречу тому, что должно было остаться неизвестным. Это не был выбор, это было притяжение. Нечто тонкое, как паутина, но крепкое, как стальная цепь, держало его на месте. Может быть, это была гордыня, глупая человеческая мысль, что такого может быть в старых качелях. Это всего лишь ветер, всего лишь игра воображения. Он пытался убедить себя в этом, но каждое новое неестественное движение качелей разрушало его рациональные доводы, как карточный домик на ветру. Внутри него боролись два голоса. Один панически шептал о древних предупреждениях, о невидимых опасностях, что таятся в тени. Другой, тихий и вкрадчивый, убеждал: «Останься, посмотри, разве ты не хочешь знать? Разве не хочется заглянуть за край, туда, куда никто не осмеливался?» И этот второй голос, этот голос, который не был его собственным, но звучал так убедительно, так соблазнительно, оказался сильнее. Он чувствовал, как его мышцы наливаются свинцом, как легкое оцепенение сковывает его, не позволяя оторвать взгляд от черных силуэтов, беззвучно, но так уверенно раскачивающихся в темноте. Это было не просто нежелание двигаться, это была неспособность, будто невидимые руки крепко держали его за плечи, пригвоздив к земле. Качели раскаливали все шире, все выше. Скрип исчез, растворился в небытии, уступив место новому, тревожному ощущению. Теперь они двигались бесшумно, как призраки. Их цепи не издавали ни звука. Темные сиденья взлетали к самому небу, почти касаясь верхушек деревьев, словно пытаясь дотянуться до бледных звезд, что мерцали сквозь городскую дымку. Это было зрелище, от которого перехватывало дыхание, зрелище, которое завораживало и парализовало.
Вы когда-нибудь видели что-то настолько противоестественное, что ваш мозг отказывался принимать это, но глаза не могли оторваться? Это было именно так. Они достигли своего пика, самой высокой точки, замерли на мгновение, абсолютно неподвижные, в невесомости, на фоне темного неба. Это мгновение длилось вечность. Мгновение, когда казалось, что мир остановился, затаив дыхание. И затем они замерли. В воздухе. Резко. Неестественно. Без единого колебания. Без малейшего намека на замедление, которое должно было бы предшествовать остановке. Просто встали в самые верхние точки. Так, будто невидимая рука огромной, нечеловеческой силы, схватила их и крепко держала. И вот тут ловушка захлопнулась. Именно тогда, когда движение прекратилось, когда скрип, даже тот призрак скрипа, исчез, на парк опустилась она. Тишина. Но не та тишина, к которой мы привыкли. Не отсутствие звуков. Нет, это была другая тишина. Представьте себе тишину, которая не просто поглощает звуки, но заполняет собой все. Она давила. Она обволакивала. Она просачивалась под кожу, в уши, в легкие. Вы когда-нибудь слышали такую тишину? Тишину, которая кричит громче любого звука. Тишину, которая не дает дышать, которая не просто заглушает мир, но создает свой собственный, пустой мир внутри вашей головы. Это была тишина, которая звенела. Звенела в ушах, в висках, внутри черепа. Она была плотной, осязаемой, словно густой холодный туман, который не рассеивался, а сгущался с каждой секундой. Он чувствовал, как эта тишина давит на его грудь, как она забирает воздух, как она вытесняет все мысли, оставляя лишь одно, чистое, первобытное ощущение. Ощущение абсолютной, всепоглощающей пустоты. И в этой пустоте он ощутил взгляд. Не глазами. Он не видел ничего. Вокруг была только темнота, смутные очертания деревьев и застывшие, жуткие качели. Но он чувствовал. Чувствовал, как эти глаза, невидимые, безмолвные, пронзают его насквозь. Не просто смотрят, а изучают, взвешивают, оценивают. Это был взгляд, от которого холодок полз по коже, начинаясь где-то у основания позвоночника и расползаясь по всему телу, как яд. Он тщетно пытался сфокусировать зрение, выхватить хоть какую-то деталь из мрака. Но там, где, казалось бы, мог быть кто-то, была лишь пустота. Абсолютная, безжизненная пустота. Но эта пустота не была пустой. О нет, она была наполнена. Наполнена чем-то, что не имело формы, не имело... Вы когда-нибудь видели что-то настолько противоестественное, что ваш мозг отказывался принимать это, но глаза не могли оторваться? Это было именно так. Они достигли своего пика, самой высокой точки, замерли на мгновение, абсолютно неподвижные, в невесомости, на фоне темного неба. Это мгновение длилось вечность. Мгновение, когда казалось, что мир остановился, затаив дыхание. И затем они замерли. В воздухе. Резко. Неестественно. Без единого колебания. Без малейшего намека на замедление, которое должно было бы предшествовать остановке. Просто встали в самые верхние точки. Так, будто невидимая рука огромной, нечеловеческой силы, схватила их и крепко держала. И вот тут ловушка захлопнулась. Именно тогда, когда движение прекратилось, когда скрип, даже тот призрак скрипа, исчез, на парк опустилась она. Тишина. Но не та тишина, к которой мы привыкли. Не отсутствие звуков. Нет, это была другая тишина. Представьте себе тишину, которая не просто поглощает звуки, но заполняет собой все. Она давила. Она обволакивала. Она просачивалась под кожу, в уши, в легкие. Вы когда-нибудь слышали такую тишину? Тишину, которая кричит громче любого звука. Тишину, которая не дает дышать, которая не просто заглушает мир, но создает свой собственный, пустой мир внутри вашей головы. Это была тишина, которая звенела. Звенела в ушах, в висках, внутри черепа. Она была плотной, осязаемой,
словно густой холодный туман, который не рассеивался, а сгущался с каждой секундой. Он чувствовал, как эта тишина давит на его грудь, как она забирает воздух, как она вытесняет все мысли, оставляя лишь одно – чистое, первобытное ощущение. Ощущение абсолютной, всепоглощающей пустоты. И в этой пустоте он ощутил взгляд. Не глазами. Он не видел ничего. Вокруг была только темнота, смутные очертания деревьев и застывшие жуткие качели. Но он чувствовал. Чувствовал, как эти глаза, невидимые, безмолвные, пронзают его насквозь. Не просто смотрят, а изучают, взвешивают, оценивают. Это был взгляд, от которого холодок полз по коже, начинаясь где-то у основания позвоночника и расползаясь по всему телу, как яд. Он тщетно пытался сфокусировать зрение, выхватить хоть какую-то деталь из мрака, но там, где, казалось бы, мог быть кто-то, была лишь пустота. Абсолютная, безжизненная пустота. Но эта пустота не была пустой. О нет, она была наполнена. Наполнена чем-то, что не имело формы, не имело звука, не имело запаха. Но оно было там, рядом, очень близко. И вот тут, в этой оглушительной тишине, под этим невидимым, но таким реальным взглядом, он понял. Самое страшное было не то, что он увидел. То, что он увидел, было лишь декорациями. Самое страшное было не то, что он услышал. Тишина была лишь инструментом. Самое страшное было не то, что он почувствовал. Ощущение присутствия было лишь предвестником. Самое страшное было то, что он понял. Он не один. И никогда уже не будет. Это понимание пришло не как мысль, а как удар, как резкий жгучий холод, пронзивший его насквозь. Это было знание, которое вошло в него, закрепилось, пустило корни. Он был одинок в этой ночи, но он больше не был один. Никогда. Это ощущение, что кто-то или что-то теперь является частью его пространства, его жизни, его самого, было невыносимым. Это было вторжение, полное и безвозвратное. Он осознал, что его выбор остаться был не просто актом любопытства, а приглашением. Приглашением, которое было принято. И холодок полз по коже, но не снаружи. Он поднимался изнутри, из самой глубины его существа. Это был не холод ночи, не холод страха, вызванного внешним источником. Это был холод, который шел оттуда, где, казалось бы, должно быть тепло, где должно быть сердце. Он пронизывал его до костей, до мозга, замораживая каждую клетку. Холод от понимания, что он перешел черту, пересек невидимую границу, и обратного пути нет. Он стоял, пригвожденный к земле этим новым, ужасающим знанием. Стоял, чувствуя, как его собственное тело становится. Это ощущение, что кто-то или что-то теперь является частью его пространства, его жизни, его самого, было невыносимым. Это было вторжение, полное и безвозвратное. Он осознал, что его выбор остаться был не просто актом любопытства, а приглашением. Приглашением, которое было принято. И холодок полз по коже, но не снаружи. Он поднимался изнутри, из самой глубины его существа. Это был не холод ночи, не холод страха, вызванного внешним источником. Это был холод, который шел оттуда, где, казалось бы, должно быть тепло, где должно быть сердце. Он пронизывал его до костей, до мозга, замораживая каждую клетку. Холод от понимания, что он перешел черту, пересек невидимую границу, и обратного пути нет. Он стоял, пригвожденный к земле этим новым, ужасающим знанием. Стоял, чувствуя, как его собственное тело становится чужим, холодным, как будто невидимое присутствие уже начало занимать место внутри, вытесняя его самого. И в этой тишине, которая теперь казалась его единственным спутником, он слышал лишь собственный загнанный пульс и что-то еще, что-то, что дышало вместе с ним. Не его легкие, не его дыхание, а нечто теперь неотделимое от него. И вот тут попутчик. Он, наконец, обернулся. Не резко, не в панике, нет. Медленно, тягуче. Словно сама воля оставила его тело. И что-то иное, древнее, как сама ночь, невидимое, но ощутимое, повернуло его голову, заставив встретиться лицом к лицу с той пустотой, что на самом деле была полна. Полными были тени, полна была тишина, полны были ожидания и необъяснимый ледяной холод.
И тогда он понял, окончательно, бесповоротно. Осознание пришло не как резкая вспышка света, что рассеивает тьму и приносит ясность. Нет, оно пришло как холодный, липкий туман, что медленно обволакивает, проникая под кожу, заполняя легкие, затуманивая разум до самой его сердцевины, до тех уголков, где дремлют самые первобытные страхи. Он понял, что не был один, ни единой секунды, и никогда не был, с того самого момента, когда первый, едва слышный, почти мимолетный скрип нарушил абсолютную давящую тишину пустого парка. Он уже был замечен, он был выбран, он был частью чего-то гораздо большего, чем он мог себе представить, частью этой игры, этого шепота ночи, этих теней, что двигались не по свету, а против него, танцуя на границе зрения, дразня, ускользая. Представьте себе этот миг, этот единственный, неповторимый, застывший во времени момент, когда весь ваш мир, казавшийся таким привычным, таким незыблемым, таким понятным, вдруг щелкает, словно замок старой, давно не смазанной двери, запирая вас внутри, и вы оказываетесь заперты. Заперты не в парке, нет, парк – это лишь декорация, сцена для представления. Вы заперты в понимании, в знании, в осознании, что грань между тем, что есть на самом деле, что можно потрогать и объяснить, и тем, чего, по всем законам разума, по всем правилам жизни, не может быть, стерлась навсегда. Она растворилась в сыром ночном воздухе, пропиталась запахом прелой листвы, влажной, промерзшей земли и этого проклятого скриба, что теперь звучал не извне, не от ржавых качелей, а будто прямо в его черепной коробке, вибрируя в костях, отзываясь эхом в пустых полостях, в самой глубине его существа, его души. Он сделал шаг, один, потом еще один, медленно, с предельной, почти болезненной осторожностью, не оборачиваясь. Это было не бегство в привычном смысле слова. Бегут от того, что можно догнать, от того, что имеет форму, очертания, вес, что можно увидеть. Это было отступление. Осторожное, почти ритуальное, словно он пытался медленно, шаг за шагом, выбраться из липкой, невидимой паутины, сотканной из страха и этой звенящей, давящей тишины. Каждый шаг, казалось, требовал нечеловеческих усилий, высасывая последние крохи воли, растворяя их в ночном воздухе. Чувствуете, попутчик, как напрягаются мышцы, как холодок ползет по самому позвоночнику, проникая в каждый нерв, когда вы знаете, вы абсолютно уверены, что за спиной есть что-то.